Что за освещение и за окружение? Что за веселая карусель? Млечным путем, пришедшим в движение, на землю слетевшим, звенит метель. Наступает колдовской сезон, белым лебедем зима плывет. Этот белый серебристый сон, этот синий золотистый сон. Я прочитаю свои стихи о зиме, написанные, по сути дела, за 60 лет. Ну, вот начну, пожалуй, вот с этого стихотворения. Березка. Улетели птичьи стаи, луг в морозном серебре, но березка словно аист остается на бугре. В зной и в стужу вместе с нами. Отчего она так мила? В землю русскую корнями, в душу русскую росла. Туча темная, не улетай, надо мной на ветру развейся и рассыпься, и расцветай мириадами эдельвейса. Зима на севере у нас длится не менее чем 3/4 года. А о зиме напоминает нам еще в мае цветение черемух. Да и летом ромашки напоминают чем-то своим цветом о зиме. Осенью хризантемы белые. А березка своей белоствольной корой вообще как символ России и символ того, что мы живем в краю и белых просторов, и белых ночей. Застыла грязь, чуть подморозила. С морозцем воздух, как с метком. Как полиэтилена, озеро слегка подернулось литком. В морозной беспредельной ясности застыла скрытая струна. И ожиданием полна, когда по ней со всей властностью зима кудлата и страстна ударит вдруг юна хмельна. Как бабочки игриво яркие с деревьев слетели листья в парке, и уж на деревья облетелые садятся густо мухи белые. Журавли прокурлыкали высоко в небе, а словно где-то рядом ворота скрипнули, будто бы приотворилась в неизбежную зиму дверь. А вот уж точно стадо с последнего выгона ползут облака с севера, пока еще серые и рыхлые, густеют и набухают, темнеют. Вот-вот жди дожди со снегом, предзимье теперь. Сердце празднично ликует. Первый снег пока еще штрихует мокрую дорогу и дома. Но уж сердце празднично ликует. Ты пришла, метельная зима.
буйным фейерверком запылаешь. Млечного пути еще юбилей. Ты уже, наверное, справляешь свой миллионолетний юбилей. Холодна ты, лету не сестрица. И мороз под 30 крут и шал. Но в тебе разведал я сокрыто русская горячая душа. И снегов, как и берез, сияние, что явилось сердце осенить, не должны мы, други, россияне, ни в делах, ни в мыслях осквернять. Едва ли не каждый поэт посвящает стихи первому снегу. Естественно, это радостное событие. И у меня несколько стихотворений этому посвящено. Ну, вот я и их в разные периоды творчества они написаны. Вот самое первое стихотворение. Еще в школьные годы, пожалуй, написано. Всюду белое сияние, снега хруст и смеха звон. Первый снег, как гость желанный, радость всем приносит он. День вчера был хмурый, мглистый, в черном поле ветер выл, а сегодня добрый, чистый снег весь мир преобразил. Пусть мороз, цветут улыбки, щеки пламенем горят. Становись скорее на лыжи, будешь счастлив и крыла. А второе стихотворение, первый снег, ну, по первой строчке, так звучит. Черна уста мокра, черна уста мокра, дорога, день тягуч, вот белая махра посыпалась из туч, но мигом первый снег растает, словно дым, а мне твой светлый смех всегда необходим. Застенчивый твой взгляд и теплая рука, пушинки все летят, зима не ты, близка. И третье стихотворение. Рассыпался тучи сноп, развеялся белой соломой, разбавлена тушь ночь снегов белизной молочной, а может, землю, поверь, в пенисном моют мыли, и воздух чертовски свеж, и ангельски светлые мысли. Люди, хотя бы на миг проснитесь, дрыхнуть нелепо, услышьте крик новорожденного снега. Лепестками сказочного цвета тихие ложатся снега, с легкого крыла их. Прошлому нет следа, стихла его боль далека. Стой и слушай шепот снегопада, обретая светлый покой, чтоб потом не хныча, плыть вперед. Так надо и с течением спорить с судьбой. Зимняя танго. Волшебный зал. Метели страстной танго. Огромные танцполы, города, и каждая снежинка мини-ангел, и каждая из них суперзвезда. Метель тот из ранних. Какое таинство вершится, я на обряд зимы гляжу, метели белые страницы свои восторгом испышу. Снежинки бьются, словно осы, и тихо, тоненько звенят. Не снегопад, а звездоосы запеленала спящий сад. Зачем сейчас я книгой занят? Пойду с пургой вдвоем плясать. Пусть обожжет мне душу заметь огнем, чтоб сказки не сказать. Как вал девятый встал сугроб,
не в снежном море на пути. И даже улицу мне вброд так сходу и не перейти. Зимняя греза. Слюдинки или слезинки на бледных щеках снегов? А может, это росинки на белых цветах лугов? А может, это смешинки? Мы в грезах не разберем на милом лице блондинки, сверкнувшее серебром.